Вашему устройству нужен ремонт? Мы предлагаем бесплатную диагностику. Забираем и доставляем прямо к вашей двери, без звонков и поездок. Отправляем смету перед ремонтом и продолжаем только после вашего одобрения. Просто, прозрачно и профессионально. Ссылка в описании. Сегодня мы рассмотрим, как правильно очищать внутренности вентилятора Dyson AM07. Для этого вам понадобятся следующие инструменты: крестовая отвертка, чистящие средства, мягкая ткань и пинцет. Начнем с подготовки рабочего места. Убедитесь, что вентилятор отключен от сети. Это важный шаг для вашей безопасности. Первый шаг – снять основание вентилятора. Для этого открутите 4 винта, которые находятся на нижней части устройства. Используйте крестовую отвертку, чтобы аккуратно удалить винты. Помните, что их не следует терять, поэтому положите их в небольшую емкость. После того, как вы сняли основание, вы получите доступ к внутренним компонентам. Есть несколько частей, которые нужно чистить, включая лопасти вентилятора и сетку. Для начала используйте мягкую ткань, смоченную в чистящем средстве, чтобы аккуратно протереть лопасти. Это поможет удалить пыль и грязь, накапливающиеся со временем. Теперь перейдем к сетке. Убедитесь, что вы аккуратно снимаете ее, не повреждая пластиковые крепления. Если вы обнаружите, что сетка сильно загрязнена, вы можете использовать пинцет, чтобы удалить застрявшие частицы. Если вы считаете это слишком сложным, помните, что мы предлагаем профессиональную диагностику без обязательств. Это может быть отличным решением, если вам нужно больше помощи. После того, как вы очистили лопасти и сетку, дайте им высохнуть на воздухе, прежде чем собирать вентилятор обратно. Это предотвратит попадание влаги внутрь устройства. Теперь, когда все части высохли, вернемся к сборке. Установите сетку на место и убедитесь, что она надежно закреплена. Затем аккуратно прикрепите основание, вставив винты обратно на свои места. Не забудьте проверить, чтобы все элементы были на своих местах и надежно закреплены. Если вы хотите избежать поездок и звонков, помните, что мы также предлагаем забор и доставку на дом, это удобно и быстро. Наконец, проверьте, работает ли вентилятор после сборки. Включите его на низкой скорости и убедитесь, что он функционирует правильно. Регулярная чистка вашего Dyson AM07 поможет продлить срок его службы и сохранить его в идеальном состоянии. Если вы хотите получить смету перед ремонтом, мы всегда готовы помочь вам с этим. Надеюсь, это руководство было полезным, и ваш вентилятор будет работать как новый. Вашему устройству нужен ремонт? Мы предлагаем бесплатную диагностику. Забираем и доставляем прямо к вашей двери, без звонков и поездок. Отправляем смету перед ремонтом и продолжаем только после вашего одобрения. Просто, прозрачно и профессионально. Ссылка в описании.